А я серія лего обзора Лего Брінг. Ця серія буде на українській мові. Ну, що, поїхали? Сьогодні у нас в рубриці буде отакий вот дім на колесах. Е Нумерація якого Давайте подивимося дім на колесах. У мене трошки він буде може, десь буде щось поламане, може десь буде щось таке. Коротше, просто цей, він... цей дім, він можливо. можливо, він, він або з 2013 року, або з 2014 Ну десь в, в, в тому перелік. Що ж, давайте подивимося механіч, його механічні якості. Так, давайте почнемо. этой машине мы можем увидеть, что у нее открываются двери. Также у нее здесь вот эта фигнюлька я даже не знаю что можно поговорить но ну, давайте приступим наверх Знаешь, еще открывается вот так делается и мы можем там вверх пальцами какую-нибудь мини фигурку вот здесь сюда наш видим сюда наш водители, а здесь может ехать спокойно семейка какая-то. Ой, так вот. Также здесь есть такая лодка. Блин. Я точно не знаю, какая-то это, какая это эта лодка. Может, это каноэ, может, это байдарка. Но я думаю, что это все-таки каноэ. Так видно. Такая лодка здесь может поместиться. Четыре. человечка Лего. Так, и здесь еще есть такой бардачок. Какой-то такой багажничек. В нем были два жилета. здесь семейка с двух человек была. Так, два жилета и два таких весла. Вот таких вот весла. Было к набору здесь давалось. Так, и еще я не понимаю, что это такое, но я все-таки думаю, не теряю надежду, а я думаю, что это дополнительное место для людей, что здесь можно сесть, спокойно ехать или где-то остановиться и спать. На этом наш, наверное, обзор кончается, так как минусов я еще не нашел э, в этой машинке. Плюсов здесь много. Лодка плавает, хочу сказать. Э, сама машинка. не, нет, она не плавает. Э, сзади она прикольно выполнена. А, кстати, есть минус. Если в этой машинке здесь бы сзади было, бы, было э, цепляться, могли бы. Э, какой-то велосипед какой-то там. Может, там самокат Лего придумали. Ну, что-то в таком курсе, блин. Может, там придумали бы сюда, ну, хотя... Хоча... Вот я говорю по-русски, блин. Короче, хотя бы сюда придумали бы... По... якую там... Серверную доску, блин. Ну, короче, вот так вот. І це у нас був такий от. У е... нашому зорі був такий набор Лего Дом на колесах, нумерація якого 60057. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. з вами був Ілья, всім дякую, всім пока.